Такие мысли проносятся в голове каждого, кто стоит на пороге принятия решений. А теперь представь, русская деревня, осень, карантин, объявленный по случаю эпидемии холеры. Чем себя развлечь? Александр Пушкин занялся сочинительством. Жил в своем поместье Ненарадове добрый Гаврила Гаврилович Р. Он славился гостеприимством, радушием. Соседи поминутно приезжали к нему, чтобы поесть, попить, поиграть в бастон с его женою, а некоторые, чтобы поглядеть на дочку их Марию Гавриловну, стройную, бледную, 17-летнюю девицу. Она считалась богатой невестою, и многие прочили ее за себя или за своих сыновей. Марья Гавриловна была воспитана на французских романах и, следственно, была влюблена. Предмет, избранный ею, был бедный армейский прапорщик, находившийся в отпуску в своей деревне. Само по себе разумеется, что молодой человек пылал равную страстью, и что родители его любезной, заметя их взаимную склонность, запретили дочери о нем и думать. Наши любовники были в переписке. Они всякий день видались наедине в сосновой роще, у старой часовни. Там они клялись друг другу в любви, строили различные предположения. Таким образом, что вполне естественно, они пришли к следующему рассуждению. Если мы друг без друга дышать не можем, а воля жестоких родителей препятствует нашему благополучию, то возможно ли обойтись без нее? Эта счастливая мысль весьма понравилась воображению Марии Гавриловны. Наступила зима и прекратила их свидание, но переписка сделалась тем живее. Молодой человек в каждом письме умолял ее венчаться тайно, скрываться несколько времени, потом броситься к ногам родителей, которые, наконец, будут тронуты героическим постоянством и несчастьем любовников и скажут: «Дети, придите в наши объятия». Марья Гавриловна долго колебалась, множество планов побега было отвергнуто, наконец она согласилась. В назначенный день она не должна была ужинать и под предлогом головной боли удалиться в свою комнату. Девушка ее была в заговоре. Обе они должны были выйти в сад через заднее крыльцо, найти готовые сани, садиться в них и ехать за 5 верст прямо в церковь, где уж Владимир должен был их поджидать. Как сложится судьба наших любовников, ты обязательно узнаешь, когда прочтешь мистическую повесть Александра Пушкина «Метель». А в заключение я скажу так: от судьбы не уйдешь и конем ее не объедешь. Счастливого прочтения, мой друг.